пороговая страна. То есть это страна, находящаяся на границе. То есть если Югославия находилась в середине европейской системы, поэтому там расчленение насколько было связано с большими проблемами, да? до сих пор они не решены, то расчленение Украины приведет к пороговой системно-цивилизационной евроазиатской войне. Поэтому, когда вот кто-то говорит об этих вещах, фантазия, да, он должен четко понимать, что произойдет, если этот как бы, прогноз начнет реализовываться. Пороговая страна при начале гражданской войны обязательно перекинет это состояние на соседние государства. Тем более, не будем забывать, что в Украине очень хорошие военные традиции. Это первое, что я хотел бы сказать. Второе. Это газовый вопрос. Когда мы говорим об интеграции нашей поглощения украинской газовой системы России, то речь идет о том, кто будет присваивать основную часть дохода, которую дает данная газовая инфраструктура. То есть эта труба плюс 13 газовых хранилищ объемом до 33 миллиардов кубометров газа. Вот о чем идет речь. То есть их будет доход от них забирать а Росгазпром, или же эти деньги будут оставаться в Украине. Поэтому речь должна идти о том, что необходимо создать эквивалентную систему. Газ который транспортируется через территорию Украины, не принадлежит России. Он принадлежит контрагентам, купившим его у России. Это западные компании газовые. Поэтому западные газовые компании должны платить за транзит купленного у России газа, ставшего их газом, через территорию Украины. Цена должна быть 5 долларов за 1000 кубометров на 100 километров. Тогда мы снимаем очень много вопросов. Следующее. Я хотел бы сказать о том, что отношения с Россией должны быть эквивалентными. Так как и с Европейским Союзом. Сегодня Украина с Россией торгует себе в убыток. Причем год убыток составляет минус, наша минусовая сальда внешнего торгового вопроса с Россией, 3-4-5 миллиардов долларов в год. То есть Украина ежегодно датирует Россию в огромных масштабах. И это не является, как здесь говорится, взаимовыгодными или взносным Это отношение называется неоколониалистического, неоколониальной эксплуатации бывшей империи своей колонии. И вот это надо прекратить. И Украина, нынешнее руководство, пошло на уступки. Пошло на такие беспрецедентные уступки, что вот создавшаяся в Верховном Совете какое-то псевдобольшинство, непонятно какое, приняла совершенно э, как бы дискредитирующее понятие в законе о внутренней и внешней политике, дискредитирующее Украину как государство, понятие внеблокового статуса есть блоковый статус, то должен быть блоковый статус. Но в международном праве нет блокового статуса. Потому что нет организации, которая считается в международном праве блоком. Но если нет блока, как могут быть вне блоки? И, к сожалению, руководство Украины приняло этот постулат, навязанный ей с Москвы. И Хиллари Клинтон очень как бы так вежливо сказала, ну, ну, назовитесь хотя бы не присоединившейся страной. Вот не присоединившиеся страны есть, а вне блоковых нет. То есть мы этим законом опозорили себя полностью. Но ничего, как говорится, утремся. Следующее, что хотел бы сказать, и это, наверное, последнее. Я где-то два месяца назад, как лидер Украинской национальной консервативной партии и директор Института трансформации общества, получил с России, а мы там много тоже с ними все-таки работаем, с их элитой интеллектуальной. Поле, Я заканчиваю. Полминуты, пол пол да. Пол Письмо Евгения Федорова о том, чтобы создать оргкомитет по формированию единого государства в составе Украина, Беларусь, Россия под названием Киевская Русь. За 10 лет. И с центром в Киеве, по типу Европейского Союза, с центром в Брюсселе. Вот. И самая важная основа его должно стать, это как раз формирование, как здесь говорилось, единой церкви православной. Чтобы Патриарх Киев приехал в Киев, сел в Киевской в лавре, Киево-Печерской, и, так сказать, на своей как бы, исторической родине ну, возглавил этот патриархат российский. И вот он 20, -го, 20 -го числа как раз и приезжает на неделю в Украину. Киев, Одесса и Днепропетровск. То есть я так понимаю, что он, это генеральная репетиция, чтобы сесть в лад. Так вот я хочу сказать, что этого нельзя делать. Потому что как бы нельзя так долго давить на Украину. То есть 20, 17 лет страна шла евроатлантическом направлении. Теперь ее останавливает, приняв вот этот закон про внеблоковый статус. Второе, начинают экономическую войну через налоговый кодекс против национальной мелкой и средней буржуазии. Третье, совершают политическую войну через совершенно недемократический закон про местные выборы. И это сделается для того, чтобы в конечном итоге начать реализацию десятилетнего проекта по созданию Киевской области. Но вот, дорогие мои, поверьте мне, что если кто-то хочет это сделать, то ему это сделать не удастся. И кроме негативных, очень э, таких неприятных последствий для всего евразийского геополитического пространства не будет. Поэтому я, я хотел бы закончить следующим. Пожалуйста, дайте Украине спокойно самой в себе разобраться. Страна на сегодняшний день, ее движущая сила, молодежь, интеллектуалы, интеллектуалы в основном определились. Это евроатлантический выбор страны. Он не будет быстрым, но он будет. Не, не надо искусственно прерывать беременность, потому что может что-то такое страшное родиться что потом мало никому не покажется. Дайте спокойно Украине вызвать как евроатлантическая страна. И Россия в этом прежде всего должна быть заинтересована. Потому что если Украина войдет в НАТО, то и Россия войдет в НАТО. И тогда будет реализована цель генеральная, про которую говорил Леонтий. Евроатлантическая система безопасности сомкнется с американской системой безопасности. И тогда наступит нормальная балансовая мировая система. Спасибо.